Говорит, что нормально, да, Давай, можно? что так, это, вот так по закону. То есть на медэкспертизу его никто не везет, да? Нет, конечно. А чего не везете? Ну. ну правильно, надо же выяснить теперь в каком состоянии он это было. У него же разрешение на оружие, которого он э, как бы лишается. Если если он им пользовался в нетрезвом состоянии, то он лишается права. А как вы потом докажете, что в каком он был состоянии? Скажет, я был трезвый. суд медэкспертизу. Понимаете? Не желает принимать. Он не желает с квартиры выходить. Оригинально. А может он не пьяный, а под наркотиками? А может, а может, а может, а может. Не надо Так правильно? Направлять на меня камеру. А чего это не надо? А чего, а чего не надо? А Ставлять почему не надо? Деяльность типа милиции и Ну так а что вы так ну? поступаете? Возьмите и в руки. Так я снимаю. Взя... На а что вы мне будете рассказывать, каким мне образом делать? А Захочу, снимаете, к заднице а себе а прикреплю она... и развернусь задницей буду снимать. Типа, я ничего не делал, а на самом деле я снимаю. Не, я такого не говорю. Ну так а в чем дело? Это вам так кажется или вы хотите ну, так да представить? Нет. вы что сказали, что вы проводите съемку. Или... А. Я включил при вас. Я не видел, что вы включили. Ну это ваши проблемы. И вы вообще должны украинским языком сейчас общаться со мной. А, а вы на ком языке со мной общаетесь? Я а, тоже гражданин. Нет, вы гражданин. Ну, но вы, вы э, должны региональную мову спелкуваться а регионально в Киеве украинская, что не в курсе. Ну, Ты вы знаете? что, закон про милицию не читала чи не подписывала? А вы его читали? Я читал. Это. Ну Вовчитель. так. Ну так. Э, да ну пиздите, зараз да еще пиздите. А <непрактика> ну а ну тому <поцеб> это <не> фуфлометы. <поцеб> то <она> сейчас оскорбляет, да, оскорбляю. Вообще, что ты делаешь тут в Сумской области? У МВС в Сумской области. Перевелся, рапорт написал на увольнение. Ну, такая <поцеб> форма, что у него в Сумской области? Не выдаю, какую сам купил, такую и ношу. Я вас як следователь, который проводить осмотр места происшествия, имею право просити удалиться. Я вас спрошу, удалитесь абсолютно на законних основаниях. Во-первых, при зверненні до громадянина України ви повинні надати посвідчення, представитесь назвати свою посаду та звання. Я ж у вас не Українською подивила. мовою. А ви откуда З подола. Вы вообще уже патроны переставляли местами. Я это видел. Майор милиции Зарубенко, Да. прошу вас покинуть огляд миссии подъема. Вы заважаете. пожалуйста. Зачекайте, вот там вот варочка. Рубинка. Да. Я напишу рапорт, не рапорт, а рапорт. напишу заявление о том, что вы переставляли Напишите. патроны э, во время проведения следственных действий. Собирали и выставляли их назад. Хорошо. То есть фактически э, поменяли картину. Мало того, нарушения многочисленные. Украинскую мову. Трошки далее, пройдите, будь ласка. Я гарно спілкуюся на украинскую мову. Украинскую мову. Гарно вы уже не спілкуетесь, да. бо вы не знаете, навіть, Придите, что, ласка, на, ласка на украинский не кажете, а украинскую мову. Пройдите далее, будь ласка. Вы заважаете. Якщо ви заважаю. такі можете представитися, ви ж ви можете надати документи ваші? Щоб yeah. розвішити слово, можете? А? Документи свої надати, можете? Yeah. Я представився, ви теж представте, будь ласка. Вадим Торопов. Дым Александрович, mm. трошечки дали в день. тут а может быть значит. Ничего, ничего, я их вы уже переставляли. Да, вот так что вот ничего иди. страшного. Умники. То есть стреляли из этого окна в этот вот балкон. Понятых запросят после того, как гильзы передвигали. И в Департамент внутренней безопасности также. Hmm, <sighs> то есть стрелял генерал податковая служба, которого они хотят вести на экспертизу. Майдан ничему не научил мусоров.